Cześć. Здесь становится очень уютно. Я действительно просто обживаюсь. Да, ты так и делаешь? Смотри. Разве мы не должны представиться? Привет, ребята, я Оззи. Нет, не обязательно. Хочешь, чтобы я представился? Просто... О, привет. Кстати говоря о шоу, что нового? Конечно. Тогда не стесняйтесь представиться. Меня зовут Оззи. Меня зовут Джек. Спасибо за участие в шоу Оззи. Меня зовут Пиклз. Меня зовут Пиклз. Вероятно, все они начинают... Как тебя зовут? Я Келли. Это Келли, Шерон, Джек. Оззи и Эми. Да, и Элвис. И Элвис. И Соленья. И Соленья. Устраивайся поудобнее, Элвис. Она права. Она действительно начинает получать удовольствие, делает шоу «Животные». Просто о животных, я знаю. Ну, это уместно, что собаки здесь, потому что в этом эпизоде много Собак. собачьих монтажей. Действительно кажется, что с тем, как Келли и Джек сходят с ума и появляется все больше собачьих моментов, они просто такие: чем бы нам заполнить это время?